Жизнь в особняке Редлов протекала тихо и беззаботно, иногда даже становилась очень скучно. Винки рассказала Ариане про то, как она попала в приют и кем были ее родители, помогала изучать редкие заклинания и управлять своими способностями. Она научилась использовать свои навыки анимага и часто гуляла по крышам в обличии кошки. По вечерам, чтобы разбавить ежедневную рутину, она, шаркая подушечками лап по металлочерепице, пугала своим присутствием местных прячущихся на чердаке птиц. За время пребывания здесь она все время перечитывала записи Тома, будто бы хотела найти какое-то зашифрованное послание, но каждый раз безуспешно. Мысли об утрате своих самых близких людей, хоть она и никогда не была с ними знакома, периодически накатывали на нее по вечерам, и Винке приходилось прикладывать уйму усилий, чтобы отвлечь ее или хотя бы немного поднять настроение, но и она бывала часто бессильна. В такие вечера Ариана закрывалась у себя в комнате и представляла, что ее любящий папа и мама рядом. В один из таких дней, когда Ариана, проведя долгое время за терзанием себя о несправедливости судьбы, погрузилась в сон, и у нее начались, как она на тот момент думала, галлюцинации, но они были настолько правдоподобными, что сложно было отличить их от реальности. Она находилась в какой-то мало освещенной комнате с большим количеством стеллажей. Каждый из них был доверха заставлен разного размера стеклянными шарами, внутри которых было настолько дымно, что создавалось впечатление, будто бы внутри была твердая, как камень, основа. Она была здесь не одна. Впереди нее очень быстро шел человек в длинном черном плаще с темными волнистыми волосами. Ариане пришлось ускориться, чтобы не потерять его из виду, так как он словно плыл, а не шел между полками, иногда скрываясь за поворотом. В один момент он остановился, стоя к ней спиной у одного из стеллажей, и протянул руку в направлении одного из шаров. Когда Ариана максимально приблизилась к человеку в плаще, в этот момент он развернулся, и она увидела на долю секунды лицо Тома Редла, застывшего на обрывке какой-то фразы, и ее вернуло обратно в сознание. Проснувшись в холодном поту, Ариана поняла, что находится у себя в кровати, но она с трудом осознавала, что с ней только что произошло. Услышав какие-то звуки из комнаты своей госпожи, Винки сбежала по длинной лестнице вверх и, открыв дверь, увидела юную Редл, явно находившуюся не в себе. «Что ты видела?» «Я видела Тома. Он что-то хочет сказать мне. Он все время показывает мне одно и то же место, которого я никогда не видела. С помощью него я должна узнать свое истинное предназначение». «Как оно выглядит?» «Это зал с очень высокими потолками и стеллажами, уходящими далеко вверх. Потолка у пребывающего в вечном сумраке зала не видно. На каждом стеллаже находится очень большое количество разного размера стеклянных шаров. Одни из них потухшие и холодные, а другие теплые и светящиеся. На одной из них мне указал Том. Это зал пророчеств в Министерстве магии. Если это даст ответы на тайну моего предназначения, мне срочно нужно туда попасть. Не спешите, моя госпожа. В это место не так-то и просто попасть. Оно имеет несколько степеней защиты, и без приглашения в министерство будет очень сложно пробраться в отдел тайн. Ладно. Оставим это на потом. Нужно немного поспать, а завтра постараемся что-то придумать. Винки, одобрительно посмотрев на нее, потушила свет в комнате и закрыла двери. Рано утром в их дом постучал человек, темноволосый и невысокого роста, и представился как Гарольд Мосс. Он был министерский судебный пристав. «Госпожа Редл?» «Да. А что?» «Я принес вам приглашение в суд, в котором решится судьба вашей принадлежности к семейным ценностям, включая доступ к тайнику Редл в банке Гринготс». Ариана берет приглашение и внимательно его осматривает. «Ваше слушание назначено на 14 августа в 15:00. Вы должны там быть как минимум за 15 минут до начала». «Спасибо». Гарольд уходит, Ариана закрывает за ним двери. «Винки, это же реальный шанс попасть в министерство, чтобы достать свое пророчество». «Да, но это очень опасно». «Когда меня это останавливало? Для тебя будет важное задание. Все, что прикажете, моя госпожа». «Тебе нужно подделать мои данные по делу так, чтобы на суде меня признали истинной наследницей Темного Лорда, а после заседания я проникну в отдел тайн и постараюсь спереть мое пророчество». «Да, моя госпожа, все будет сделано», и растворилась в воздухе, оставив после себя лишь узкий белого дыма на том месте, где она стояла.